Неманская весна. А может, это не весна? А может, зима? В 7 часов утра. Интересно, что будет к 10, когда начнется соревнование. Такая погода для настоящего туриста не страшна. Апрельский снег и ветер не помешали открыть туристический сезон на Августовском канале. По доброй традиции начинается он с фестиваля водного туризма «Неманская весна». История этого зрелищного мероприятия тянется уже не один десяток лет. Здесь немного фестиваль проводился более 40 раз и уже успел полюбиться водным туристам из разных стран. В этом году он собрал 14 команд. Одновременно здесь проходят областные, республиканские и международные старты. То, что сегодня здесь есть и туркмены, и узбеки, и команда Москвы, чемпионы приехали. То, что вся республика собралась.